Ребятки, привет! С вами дневник рыбака в Швеции. Воскресенье. Температура градусов 15, наверное, здесь. Ветерок небольшой, но это нам не страшно. Так, нам, наверное, вот сейчас вот надо туда попасть. На те камни. Хотя бы на ближние. И посмотреть, конечно же, что происходит под водой. Чтобы посмотреть, что происходит под водой, нам понадобится вот это все. Такая вот палка у нас будет, ботинки, ласты, маска, костюм. Такую вот флягу сварганил вот на шнуре будет. Это, если что, устроит перекурчик, когда мы до туда доберемся. Ну, посмотрим. Так что поехали, ребят.
ребятки, докладываю. Вода так себе. Там у нас берег. Вот я сейчас сюда вот приплыл. Вот. Здесь стою. Там была глубина метров 6. Дно видел. Здесь вот сейчас вот в таком красивом месте. Здесь небольшая глубина, но между этими камнями, думаю, до 3-4 метров будет. Плывем, смотрим. Вода нормально, не холодно. Единственное, немножко лицо подмораживает вот под носом. А так, все чик-пок. Поехали! Давай. Ой, дурак!
Короче, ребята, рыбы я ни хрена не увидел большой. Вот потом задаешься вопросом, приехал сюда со спиннингом или с другой удочкой. Метров 200 туда. Ну ты же не закинешь 200 метров с удочкой, а там рыбы сейчас нету. Сейчас попробую вдоль берега где-то на 2-3 метровой глубине пройти, посмотреть. Если что-то увижу, вам тоже покажу. Поехали. Во, ребятки, я на суше, там он вдалеке где-то рыбак, он только что мимо меня прошел, он со спиннингом. Он пришел вот оттуда, называется Вестрашеля, там залив такой с камышами. Надо было бы туда, но туда слишком долго шпиндорит, наверное, в следующий раз. Он говорит, что там какая-то рыба плещется, там бы, может быть, хотя бы можно было бы щуку посмотреть или еще что-нибудь. Ну, я вот здесь вот оплавал, кроме как шипздиков, которые вы увидели, ничего путного не видел. Ну ладно, было все равно красиво. Поставьте лайк, если вам не сложно, прокомментируйте. Встретимся с вами в ближайшее время. Всем удачи и пока.